ты четвертым на второй лезешь? Тебе, может, пальцы подписать? Где форте? Где форте? Ты играешь невкусно. Извините, а вы когда заканчиваете? У нас барабаны уже начинаются. На-на-на-на-на-на. Подожди, обхвати меня крабиком. Чувствуешь, где у меня вот напрягается? Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ты слышишь, куда я звук посылаю? Он должен быть у тебя в передних зубах. Тебе самому как твоя игра? Нормально. Ну, понятно. Ты что делаешь?